Всем здравствуйте! Всех приветствую на моем строительном YouTube канале. Всех поздравляю с наступлением календарной весны. Этой весной я собираюсь у себя на стройке делать камин. И в этой серии я хочу спросить у вас такого небольшого совета. Так что наливайте чаек с лимончиком, смотрим. Этой весной у себя на стройке я собираюсь делать камин. Делать его буду весной уже поздний, конец апреля, май. И можно делать его тремя способами. Вернее, три варианта. Первый вариант. Топочная камера у камина будет открытая. Такой вариант меня не устраивает. Это пожароопасный вариант. Его нельзя оставлять без присмотра. Второй вариант. Топочная камера закрывается чугунными дверками. Они выглядят вот так вот. При открывании этих дверок все выглядит эстетически и красиво. Но когда закрыты, огонь не видно. И третий вариант. Можно сделать эти дверки стеклянные. Здесь применяется жаропрочное стекло. И что мне здесь не нравится, когда эти дверки открыты, выглядит довольно вульгарно. Как будто какая-то стиральная машинка. Но здесь опять на любителя. И вот здесь я хочу спросить вашего совета. Какой мне вариант лучше выбрать? Первый без дверок, второй с чугунными дверками и третий вариант со стеклянными дверками. Кто имел какой опыт, пожалуйста, пишите. Также со стеклянными дверками у меня вопрос. Будут ли они коптиться изнутри? Насколько надежно это жаропрочное стекло? Какой у него срок службы? То есть пишите свои варианты и мнения в комментариях. Мне будет интересно это узнать. А все остальные элементы для камина я уже начал потихоньку закупать. Как говорится, готовь сани летом, а телегу зимой. То есть я купил уже шамотный жаропрочный кирпич. Купил все чугунные элементы для камина, такие как задвижки дымохода, дверки, прочистные камеры и прочие элементы. И пойдемте покажу. Я их пока все соскладировал в гараже. Мы сейчас легко перенесемся туда одним движением руки. Ну а сейчас вы возле моего гаража, так что заходим и смотрим. Вот это жаропрочный шамотный кирпич. Здесь мне для камина понадобится 100 штук. Вот я его привез. Здесь 100 штук. Он тяжелый, он весит 4,5 килограмма, то есть 100 штук здесь 450 килограммов. Потом к себе на участок я его увезу за 2 рейса. Сейчас там очень много снега, есть возможность забуксовать. А вот здесь я соскладировал чугунные элементы, которые мне понадобятся. Это, видите, задвижка для дымохода, камина, это прочистные камеры. Это волосник, там топочные дверки для печки и также плита для печки. Вот такие чугунные элементы. Всех я покупал в магазине Печной мир. Всем спасибо за просмотр. Подписываемся на канал, делаем красную кнопку с серой и не забываем ставить лайки.